А полюбит тебя обязательно за другое. За то, что чужому и невдомек. Самое, что есть у тебя простое, будет для кого-то и шарм, и шелк, ямочка, родинка или дурной акцент. Станут кому-то чудом, почти пророчеством. То, что ты не видела так много лет. Кого-то спасают от серого одиночества. И полюбят тебя обязательно не за то, не за то, над чем ты так сильно стараешься. Как ты ходишь, как снимаешь пальто. Может, как плачешь. Но скорее, как улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси, как ноешь с утра, как не знаешь, куда идти. И как в фильмах болеешь за подлеца. Может, вдруг на какой-то важной встрече ты зевнешь и сконфуженно сморщишь лоб. И тебя полюбят. Именно в этот вечер. Не за что-то. Вовсе наоборот.